Всем привет, ребята! С вами Серега Дюрасел. Проснулся я, значит, и смотрите, что я вам сейчас покажу. И охренел. Под Тамбовом проснулся, вчера ехал, все хорошо было. Еду на Волгоград. Вот только глаза открыл, ну видите, еще даже не протер. Еще не умывался, ничего. Сейчас я вам покажу. А тут писец. Тут жопа. Ебать. Зима настоящая. Замело все к хуям. Буран настоящий. Как поедем, хер его знает. Короче, пиздос. Полный. А посмотрите с другой стороны. Что там состояние дороги-то? Ебать, хуёво все там состояние дороги. На дороге стою. Вообще хуёво. Это пиздец. Ну, ребята, я еду все-таки, но погода ничем не меняется. Все хуже и хуже. Метет буранчик. Видите, скорость сбавили. Едем 30. Короче, там вижу впереди что-то сейчас будет. Сейчас увидите. Там какая-то же пень там. ДТП походу или кто-то ушел, но скользко. Здесь вот скользко. Ну, он посыпалки идут. Впереди одна, сзади одна. Только что обогнали. Мы сейчас с горочки спускались, КамАЗик от меня аж ну я притормаживаю, чувствую, меня все равно подтаскивает, КамАЗик от меня аж раз в сторону шарохнулся, ну видишь, что меня тащит? Там, походу, что-то жесткое. Сейчас посмотрите, что-то совсем устали. Все, встали. Вот такая вот погодка. Зеркала у меня, ни хрена не видно. Протрешь, километров 5 проедешь, все, труба. Так, трогаемся. Метет, короче, жесть. Как ежики в тумане, света белого не видно. Так, что там у нас? Опа. Да, кто-то там, походу, ушел уже. Что там, трактор вон. Сотрудники тут устроили реверс. Сейчас подъедем, увидите. Да, КамАЗик, походу, лег. Или прицеп лег у него. Трактором достают. КамАЗик лег на бок, видите? Жестко. Вот так вот реверсивное движение тут устроили. Лежит КамАЗик. Сейчас трактором вниз его будут тянуть, пробовать на колеса поставить. Вот и начались приключения, ёптать. Зима наступила. Первая моя зима на фуре. Ну, я осторожничаю, конечно, стараюсь. Потому что это совсем не шутки. Уйти на раз-два только. Так что как-то так. До Волгограда мне осталось где-то около 500 примерно. Да, где-то около 500, может чуть меньше. До Борисоглебска где-то, наверное, 80, и там еще. Ну, короче, около 500. Ну, к вечеру буду, в общем. Ладно, катим дальше. Еще поснимаю, если что, если что, что-нибудь интересное. Вот, распогодилось, ребята. Вроде ничего. Снег, можно сказать, прекратился. Асфальт уже чистый. Но это в Волгоградскую область я уже заехал.
Осталось мне километров где-то 280-290 до Волгограда. Ну, чуть-чуть. Уже смеркаться начинает. Сейчас немножко поснимаю, потом уже темно будет, нечего будет снимать. Ну и завтра, если что, разгрузку попробую заснять. Ну, по такой-то погодке уже можно ехать, уже нормально, смело. Асфальт сухой. Ну, как сухой, я имею в виду не в снегу. Сырой, конечно, но не гололед, не скользко, нормально. Как говорится, ближе к Волгограду, видимо, южная часть чуть-чуть теплее. Ну и погода, да. Да, -1, 0. Там было -3 на чуть-чуть. Но все равно уже, видите, дорога намного лучше, уже смело можно ехать 80. Как-то так. Ну, конечно, все грязное. Кошки, зеркала, все грязное. Там почище немножко. Но это ничего страшного. Смысла нет останавливаться, что там чистить, мыть. Чуть проедешь, то же самое будет. Там уж ближе к Волгограду подъезжать буду. Остановлюсь где-нибудь там, помою, чтобы там по городу попроще ехать было. Ну все, пейзажи зимние начались уже. Зимушка, зима подходит к нам. Скоро морозы будут. Холодно будет. Чтобы автономка справлялась. А то что-то уже температура еще там не больше -5-6, а бывает уже практически на полную мощность ставишь ее. Обогрев. По времени сегодня прилетаем так-то не поздно, часов что, 8 вроде показывает на нашу заправку. Ну там же и стоянка. До точки не пойду, созвонился, сказали, можно приехать, но лучше не надо, мало ли что там, говорит, могут, мало ли, залезть в машину там или, ну, я имею в виду, соляру слить чуть-чуть. Лучше, говорит, утром смело приезжай. Надежнее будет.
Поэтому до точки не пойду, там что-то по Волгограду завтра где-то часа полтора на это выделить по пробкам. Скорее всего, на нашу заправку. Там же и стоянка. Вот. Ну, посмотрим. По Москве вроде 8 показывает, примерно приеду. А по Волгограду там вроде не московская, там вроде 9 будет. Там плюс час вроде. По настроению посмотрим. Может быть, сходим, прогуляемся по Волгограду. Запас времени есть. Сильно уж идеально окно не мою. Главное, ну, стекло имеется в виду. Видно, и ладно, понятно, он разводы есть. Потому что воду экономлю. Не стоит тратить. А то у меня может там, ну, примерно, немного воды должно было быть. В дорожную сеть не заехать, надо будет воды взять. У нас бесплатно воду дают. Ну как бесплатно? По дорожной сети просто берешь, контора потом оплачивает. Раз в неделю 5. Я уже брал, нормально. Сейчас тоже сегодня, завтра надо заехать, взять, залить уже. Как раз 5 должна туда войти. Поэтому сильно чисто уж совсем не мою. По экономному, скажем так. Видно и ладно дорогу. Все уже. Деревья такие шубку одевают снежную. Ну, ребята, смотрите, гаишники у нас что, инспектора исполняют. Едем от 40, сплошная. Одни только что там поймали легковушку. Специально едут 40, хотя тут можно лететь 80, все летят. А сзади уже толпа собралась. И, соответственно, ждут, пока кто-нибудь обгонит. Я вот, короче, вот так вот выехал, чтобы видно было немножко этим легковым. Короче, хотят на сплошную. На денежки сорвать. И едут специально, я им поморгал, а они, короче, притормаживают специально, меня садят. Вот исполняет. Сейчас поближе подъедем. Вот нахрена инспектора так исполнять? Сейчас даже номер машины заснимем. Валентин, 2896. 34 регион. Вот волгоградские, вот такое исполнение. А сейчас вообще будут устанавливаться. Ну, видите, через сплошняк сами нарушают. Что там бортовой номер? Вот такой-то бортовой номер, да? Ага. Увидели, надеюсь, бортовой номер? Вот так вот исполняют нарушители. Ну, опять же, что они, мигалку типа включили. Это включили и можно. Ай, кадры, я не могу, а. Кто-то, видимо, выехал. Ждали, пока кто-нибудь выйдет. Выехали. Ладно, летим. Летим в прикольный город с названием Губкин. Белгородская область. Я вообще, мне заявку скинули, я поржал. Губкин, блин. Мать его за ногу, Губкин. Как губка Боб. Ой, этот у меня пищит. Сейчас, ладно, отрублю. Ну, короче, там глюканула чуть-чуть. Система АБС-ка глюканула. Он пищит зумер. Надо определенные действия сделать, чтобы его это отрубить. Звук. Ладно, сейчас буду. Надо 2 руки одновременно, поэтому снимать не могу. Короче, пойду сегодня до Победного. Что, время, грубо говоря, по Москве 20 минут 5. Мне 650 еще ехать. Ну, до Победного пойду часа в 3-4 ночи. Ну, утра приеду. Потому что завтра уже загрузку взяли. Надо с утра, чтобы до обеда выгрузили. И все, и лететь дальше на загрузку. Так что как-то вот так вот. Ну, прикольные моменты всякие. То ржаки, то еще гаишники, я говорю, исполняют. Ой, я не могу. А первое, главное, я еду, смотрю, за мной легковушка. Ну, там было место, я в правый раз.
ее пропускаю. Она как бы не нарушала, ну, по крайней мере, когда меня обгоняла, не нарушала, сплошную не пересекала. И хватило места. Он проехал. Все, буквально проходит пару минут, я в зеркала смотрю, летят с мигалками. Я их тоже пропустил, ну, вправо ушел, они пролетели. Этого догнали на обочину с мигалками. Сейчас разводить будут за обгон, типа, в неположенном месте. Ну, тут запрещен обгон, типа, ремонт. Ну, мужик, если поведется, значит, разведут. А так-то он обгон никакой не совершал. Он опережение совершил. Это уже совсем другое. Ну, короче, вот такой херней они тут занимаются, волгоградские сотрудники, инспектора. Ладно, на ютубе увидите себя. По крайней мере, свою машину, может, узнаете. Нельзя так делать.